значит, вы рассказываете мне про ваш приезд. Какие вы плюсы видите в случае, если вы действительно приедете в Канаду? Из плюсов все-таки это хорошее знание английского, это другая страна, что это новые возможности. И, ну, у меня, допустим, есть проблема такая, что я не особо самостоятельно посетила силу воспитание. Мне кажется, если я перееду сейчас туда, я стану намного самостоятельнее, сильнее, допустим, если я смогу перебороть вот этот переезд. Угу. И это из плюсов. Из минусов ну, у меня тут семья, которая которой я очень привязана, основ... ну вот у меня маленькая сестра, и три годика, и мне очень страшно понимание того, что она будет расти абсолютно без меня. Ну, это для меня очень сложно. Плюс ко всему у меня мальчик, он живет в Москве. И я думала о том, что если хотя бы домой смогу приезжать там, uh -huh. на неделю то он же не сможет каждый раз постраиваться под меня, приезжать mm -hmm. в Киев и мы будем намного больше не видеться. ну и, и все-таки это очень сложно, потому что ну не знаю, это другая страна и вот я просто думала о том, что это если буду пережать, то скорее всего это будет в июле. я думала о том, что у меня есть три месяца, чтобы вот там попрощаться со всеми, чтобы собрать вещи, чтобы ну, настроить себя на в другую страну. А еще сложно, потому что я там по сути никогда не была. Mm -hmm. И вот ехать в неизвестность тоже довольно-таки сложно. Хотя, мне кажется, тут э, все-таки вот, количество там негативов я это делала больше, но позитив э, он все-таки больше знач значимый для меня, для моего будущего. Потому что, допустим, тут я ну, учусь на социального работника. И это не та профессия, которая мне очень нравится, и там у меня будет возможность поменять это, и найти то, что мне действительно будет нравиться. Mm -hmm. Я поняла. Расскажите мне mm -hmm. немножко, пожалуйста, о ваших ценностях. Oh. Что для вас ценно? Вот вы говорите про самореализацию в новой стране, что у вас будет новая возможность. В другой вы говорите, что здесь у вас родные, вы не хотите их бросать. Вот ваши ценности, что для вас важнее, возможно? Ну, no, в плане ценностей... Вот для меня очень ценны и самореализация, и семья. Mm -hmm. Но вот просто в случае приезда в Канаду мне папа говорил о том, что я смогу потом забрать Нику. Ну, это моя маленькая сестра. Да? И это тоже вот, ну, это тоже вот в Канаду, если я приеду, это будет самореализация, в будущем возможность дать эту возможность моей сестре. Mm -hmm. И, ну, я не знаю, это очень сложный вопрос, на самом деле. Мне очень важно найти себя, то, что мне нравится. Ну и семья, я просто очень привыкла. Я достаточно домашняя, и в последнее время, буквально ну, последние два месяца, я поняла, как это важно, потому что я очень часто летала так, в Москву. И эти там три или четыре дня в Москве я скучала за своей семьей, за ощущением дома, я могу приехать домой, лечь в свою постель, и мама приготовит мне поесть, и мне не нужно будет думать о том, что я должна еще прийти, помыть посуду, там, сама себе что-то разогреть и тому подобное. Ну, это, это такой туин. И мне кажется, это тоже это ценность, но это все-таки более больше привычка для меня. Mm. Это такое не самостоятельность в какой-то мере. Mm, да, я поняла. А вы говорили о вашем настоящими переезде с близкими людьми, но помимо ваших родителей, а с друзьями, с вашим мальчиком. Вот какая реакция? Я с многими очень говорила, и у многих людей реакция Ну, все зависит от отношения ко мне, от отношения к э, Украине. Потому что есть люди, которые ну, патриоты со страны, и они говорят, они понимают, зачем ты переезжаешь. Все люди, которые все-таки со мной больше близкие, ну, тоже мой мальчик. Он очень злой, потому что он говорит, вот, ты хотела два года назад переехать в Москву, почему тебя никто не пускал. Понятное дело, это его можно понять, потому что он очень боится. Но многие все-таки люди говорят, что это больше возможностей для меня. И это скорее плюс, чем минус. То есть, тоже правильно я вас понимаю, что у вас предстоящий переезд, вы пока не уверены, состоится он или не состоится. Но, в принципе, вы сами для себя пока не сможете решить, да, хотите вы этого или не хотите, но у вас есть поддержка, которая, в принципе, поможет, возможно, кто поддержит вас, поможет для будущего переезда. Ваш молодой человек, который, в принципе, завтра, да, вас помню, да. Ваша семья, которая вас поддерживает, правильно? Да семья, <мех> у меня папа, это очень достаточно твердый человек, он наоборот хочет, чтобы я приехал, <мех> потому что она самостоятельная. А мама, ну, нет, она меня очень любит, и у нее такое чувство заботы, Матери материнский инстинкт, да, она не хочет меня отпускать. Она говорит, если бы я, мне, если б я одна решила, я бы себя ни в коем случае не отпустила. И вот она цепляется за все возможности, чтобы вот, а если тут учиться два года, а если, <мех> а если то, а если то. Хотя я понимаю, что ну, смысла мне доучиваться эти два года, на самом деле. Там, если я перееду сейчас, то я меньше времени потрачу на образование, на... Э, я больше лучше вольюсь сюда, потому что если я пойду на магистратуру, во-первых, это абсолютно не нужно там. Это просто один из способов миграции. И, ну, год учиться там, и потом сразу работать, это намного тяжелее, чем если я проживу какое-то mm -hmm. время, буду адаптироваться и потом смогу влиться в эту страну. Вот. просто... Мама, и она пытается все найти, найти все способы и какие-то оправдания, чтобы меня не отпустить. Угу. Мама вам помогает в поисках альтернативы, чтобы остаться. Да. Да? А вы прислушиваетесь к таким альтернативам, вы рассматриваете вообще их возможный вариант. Нет, С одной стороны, если я тут остаюсь, я могу потом уехать на магистратуру. И с одной стороны, это хорошо, потому что мне будет больше лет, я не буду сразу же отрываться от семьи. Я, у меня будет возможность даже через два года с мальчиком встать, с вами поехать туда. Но, все равно, мне кажется, лучше ехать сейчас. Я поняла, то есть с одной стороны вы хотите ехать, с другой стороны вы боитесь, а правильно вас не да. да? Вы пока еще не решили до конца, и в принципе, да и переезд пока еще неизвестно возможно, да? Да. Хорошо, я поняла. Вот, в принципе, я вас очень хорошо понимаю, потому что у меня, вот сейчас, я пока сейчас сама переживаю похожую ситуацию, Потому что я сама собираюсь, у меня есть вариант переехать в другой город, ну это в Украине, предел Украины, но я понимаю ваше чувство тревоги, в принципе, что с этим связано, да, и переезжать туда одна это нового чувства, новые, новые эмоции. Да, да, с одной стороны, стороны хочется, с другой стороны не хочется, и там новые знакомые, вроде бы ты хорошо и плохо, и... Mm -hmm. Ну сейчас на каком вы этапе вообще этого всего, то есть? Вы пока думаете, не свешиваете варианты, или, возможно, уже как-то более к чему-то склоняетесь, но мне очень сложно, потому что вроде бы там есть свои плюсы и минусы, mm -hmm. и они как-то идентичны. Потому что Нет такого, чтобы что-то ну, перевесило, да, просто. перевесило, да. Ну и проблема в том, что мама мне всегда говорит, давай что мы будем об mm -hmm. этом думать. И я понимаю, что я не смогу точно понять, пока я не, не принимаю решение. Ну, потому что я такой человек, который все-таки стремится искать что-то позитивное. Если мне скажут, что я переезжаю, я буду искать позитивное. Если мне скажут, что я остаюсь, я буду тут искать позитивное. А когда непонятно что, я буду где позитив искать. Вот, В принципе, я очень рада, что вы настроен на поиски позитива. Это очень хорошо. Ну вот, вы еще говорите про самореализацию, которую вы, возможно, получите в Канаде. Рассматривали вообще варианты самореализации здесь, на родине, в Украине, никуда не уезжать, если бы. Есть ли такой вариант? Нет. Просто даже моя мама, она, когда говорила о том, чтобы меня осталось, у нее нет понятия остаться тут. У нее либо я уезжаю на магистратуру, либо я уезжаю в Россию к своему мальчику. Иначе, ну, я, я просто не вижу, на самом деле. С одной стороны, я понимаю, что тут неплохо можно где-то допустим, все же фотографы, они достаточно востребованы. Ну, у нас она не так развита, поэтому это востребовано. Либо еще какие-то там сферы. Но все равно я как-то уже психологически настроилась, потому что я тут не хочу оставаться. Mm -hmm. То есть вы рассматриваете любой вариант переезда, да? Mm -hmm. Ну, сейчас в Канаду, позже в Россию. Да-да-да, хоть куда. Хоть куда. Mm -hmm. просто я такой человек, я когда я была маленькая, я очень много переезжала. Я потом переехала с одного города, там, порожье в Киев. Mm -hmm. И не хочу останавливаться, мне все равно хочется постоянно вот, вот двигаться. Mm -hmm. да, двигаться. И мне очень сложно сидеть на месте и... Я вроде бы вот, понимаю, что и тут можно самореализоваться. Mm -hmm. ну, ну, хочется дальше, хочется. Mm -hmm. А вы уже чувствуете в себе сейчас, на данном этапе жизни, потенциал, чтобы вот пришел момент какой-то, вот я хочу дальше двигаться? Yeah. Да. И вас... Просто я думаю, что если допустим, ну для меня вот Канада это вот то движение, вот дальше-дальше-дальше. Если я останусь тут, вот я понимаю, что эти два года я буду вот на одном всегда, и не будет никакого движения. Хотя я пыталась, уже не было вдохновения мотивации что-то делать, вот мне так кажется Поэтому я говорю, сложно. А что вы вкладываете в это Почему вам сложно? Сложно потому что ты постоянно думаешь об этом, ты не можешь расстроеться, ты не можешь отдохнуть, и оно вот, висит над тобой, это вся mm -hmm. проблема, и ты не можешь там просто пойти расслабиться, выпить кофе, почитать книгу, потому что эта проблема постоянно висит над тобой. И это не то, что там хочу чай или кофе, что же выбрать, mm -hmm. это достаточно сложно. И от этого страдают там, и мои друзья, и мои родители, которые там, боятся за мой переезд, и они сами не знают мне как бы говорить, у тебя все получится ты переедешь, или mm -hmm. нет, давай все-таки будем тут что-то искать, все будет проходить, остальные что-то. Mm -hmm. А сложность вообще а, потому что вы не знаете, возможно ли переезд или невозможно, как вам говорить, или потому что вы сами, сами не можете решить, что для вас более сложно, если бы вы, допустим, сегодня знали, что вот есть такая возможность 100% и вам нужно переезжать. Тоже было бы сложно. Тоже было бы сложно. <связано> ну, сложность. Я даже не знаю, честно говоря, на чем она больше сосредоточена, на неопределенности или. С одной стороны, я пока не сложность чуть-чуть наслаждаюсь моменты моментом неопределенность, потому что у меня нет разочарования. Либо разочарование в том, что я все-таки уезжаю, меньше меня уже Либо разочарование в том, что я остаюсь и нужно забывать о своих каких-то амбициях. <связано> вот оно сложно, потому что есть эта проблема. Сложно, потому что нужно не думать. Сложно, потому что я не могу от этого абстрагироваться. Но если бы, допустим, вы завтра утром проснулись, и вот в вот процентов есть возможность ехать? было бы легче а нет решение, но еще сложнее. Еще сложнее, я поняла. Да, в принципе, я думаю, что Давайте подытожу немножко то, что я поняла, есть такая проблема переезда, но пока есть неопределенность вообще между состоится или не состоится, есть неопределенность некоторые у вас, хотите ли вы но вас поддерживают ваши близкие. Да. в Боль большинстве весело, да, в любой ситуации они вас поддерживают, больше они, как бы, больше количество людей за то, чтобы вы переезжали, потому что они знают, достаточно про ваши амбиции, то, чтобы, вот. А, но есть пункты, которые вас держат. Вот вы говорили про свою маленькую сестричку, она что вы очень близки с ней, и она вас, в принципе, держит здесь, да? Да, мне кажется, она это тот человек, который меня в большинстве держит. Потому mm -hmm. что я, я не представляю, как она, я думала о том, что у нее день рождения в августе, я не смогу на день рождения быть, не смогу там через три года ее в первый класс идет. И для меня это очень сложно, потому что она это человек, который очень сильно. Ну вот вы еще говорили о том, что возможно, наверное, чтобы вы ее туда со временем перевезли с собой, например. Это возможно, И это... но это со временем, это через длительный период, да, я понимаю? Ну около 5-6 лет. Угу. Ну потому что там, скорее всего, нужно будет, можно будет перевести только в случае, если я буду гражданина. Угу. Ну, свои какие-то... Да. Да. Уже... да, это займет около 5-6 с одной стороны, у меня я, я вот буду взрослее, будет работа, я смогу ее перевести, и она будет взрослее, и не нужно, ну, на школу куда-то пойти. Mm угу. -то. то есть, в принципе, плюсов все-таки больше, да? Да. Вот, ну я, в принципе, думаю, что мы можем с вами заканчивать. Я поняла, я думаю, вы то, когда вы придете, вы еще думаете. Я думаю, что когда у вас будет, в принципе, уже вот точно возможен переезд, возможно, у вас будет больше мотивации принять да. решение. Вот, поэтому, в принципе, вы об этом еще подумайте, я думаю, мы еще поговорим с вами об этом в следующей консультации, и я надеюсь, наша консультация вам немножко помогла хотя бы разобраться в своих собственных чувствах, посмотреть на плюсы и минусы, вот, поэтому да до встречи! Спасибо до